тренера футбольного клуба Днепр. Ваше сегодняшнего напряженного поединка. Ну, я хотел бы тоже с хороших слов начать, что эта победа нам нужна была как воздух, когда человек плавает под водой, Это долго не может быть. Мы были, скажем так, подавлены морально. Нам не везло играть. Игроки никак не могли восстановиться, многие игры, но эту игру ехали, не знаю, как это внутренняя вера была, что и, и напряжения такого не было большого. Приезжали, приехали играть. И, конечно, первые минуты нам, хотя мы играли неплохо, но игра не удавалась, и делали мелкие ошибки то в нападении, то в защите. И поэтому ваша команда могла выйти и столько очков. И мы на прерыве просто чуть-чуть поссорились чуть-чуть поговорили обозначили планы сколько мы очков должны отыграть и третью четверть что игру все равно невозможно выиграть и за одну четверть и, и мы одно очко ошиблись да я просил 8 очков мы, мы сделали 9 очков отыграли и конечно когда команда которая ведет имеет столько очков и начинает терять, она начинает дорожать мечом и играть более, скажем так, умно. И это было нам как раз под руку, да, тогда мы смогли их приостановить и их ними системами, и, и, и поэтому и мы завелись и начали попадать. Всегда говорю, когда везет хорошо в защите, тогда нападение само по себе придет. И, конечно, выиграли у одной из самых сильных команд чемпионата. И состав обалденный. И я очень рад за своих ребят, что они показали сегодня характер. Спасибо.